Всем привет! Ролик о планете. Снимаю крышку, потому что нет прокладки. Вот. Сцепление надо еще ослабить, настроить сцепление. Сцепление ведет. Ну вот это что отмычет. И попробовать еще вот эту крышку подтянуть. И масло залить. Еще и карбюратор снять. То, что когда подсасывает, он текет. Даже крантик вот поворачиваешь, он текет. Это когда будет уже новая башка стоять, уже все исправится. Пока катаюсь так. Может, сегодня будет первое, покатушки сегодня будут от первого лица. Вот так. Все грязное. Сейчас стоярочек попробую все отмыть. Краник, да? Да. Лучше поставь на подножку. Да. Зажигание включи. Блять, не привычно то, что она с левой стороны. Газу не давай. Друзья, всем привет. Извиняюсь, что ролик мешает смотреть. Решили мы видео первое заснято 23 июля. Это сегодня 26 июля. Вот, ролик так выходит. Где-то некий заводит планету. Это 26 июля снято. 26 июля, где мы купаемся, это тоже снято сегодня. Вот. Решили съездить покупаться. Вот, смотрите видео. Забыл еще сказать, подписывайтесь в телеграм-канал. Туда выходит первое видео, которое не выходит на YouTube. Там вся моя жизнь, короче. Я туда сегодня уже пару фоточек закинул. Подписывайтесь на телеграм-канал. Ссылочки все в описании этого ролика. Давайте, всем пока. Два карасика. Сейчас будут прыгать. Я там сейчас вот пройду. Вон наши мотики. ТТРочка моя. Скутер. Не мой. А где вы будете прыгать-то? Вот тут-то. И где вы будете прыгать-то? Где вы прыгать будете? Там, с того берега, да? Здрасте. Глубоко. Давайте, прыгайте. Нет. Ну, можно. А папа у нас оттуда прыгал. Бомбочку. А я не знаю, как тут бомбочки прыгать. Купается два карасика. Как тут прыгать-то бомбочкой? Бомбочкой? Да. Пошли оттуда прыгать бомбочкой. Оттуда? Тут неудобно. Блэк. Поплыли. Я тогда туда пойду сейчас.
Ай, короче. А я иду такая вся Гуччи Габбана. А как тут прыгать? А как там залазить? Оттуда прыгать. А как залазить? Через берег? Да, через берег. На глубину посмотреть. Бля, тут... Оба, побежал. Побежал кабинчик. Давай, По дороге. По дороге проехали, идем сюда. Илюше, блядь, звоню. Звоню. А. И провела чужие